Саме в цьому залі експонується виставка старовинної порцеляни Загублений світ фарфора» з власної колекції Дмитра Єлюнка. І зараз ось сам Дмитро Валентинович готовий розповісти вам саме про цей сервіс. Дмитро Валентинович, будь ласка, що це за така краса, від якої не може відірвати очей? Добрий день, добрий день телезрителям. Все, кто посмотрит это видео. <свят> ну, это не сервис в данном случае. Это у нас мы сегодня хотим показать. Ось, так, ну, посуда, да. Хотим показать просто один из видов декоративной, как бы, наверное, посуды можно. То есть в синем цвете. То есть как бы в цвете кобальт, как ее называют, в общем-то, обычно. То есть кобальт ну, это такой как бы минерал, то есть добытый из-за своего рода, то есть как бы, которые, пигменты, которые в общем-то используются при украшении, декорировании посуды, то есть фарфора практически с самого начала, как китайцы его Но придумали, фарфор? ну да, фарфор, фаянс, то есть тут разная посуда, то есть и керамика тоже окрашивалась в эти цвета, то есть это те же китайцы, ну, дата, когда они запрели фарфор, то есть придумали очень да, в, очень да. в 610 где-то году, году, то есть я читал, да, вот и сам пигмент вот этот вот руду, то есть доставляли из Персии для того, чтобы покрашивать их не, вот китайского плана вот такие вот руды. У нас посуда, представлена небольшая такая коллекция тоже китайского, даже не столько китайская, сколько ю, южно, ю, юго восточная Азия, наверное, правильно? Смотрите, вот, вот сказать. потому только... что тут и Вьетнам есть, и Китай есть. Тимочка, вот, ну не да. только посуда, даже вот такие вот чудесные, друзья мои, такие чудесные фигурки. Да. Это. Или это мы, мы сейчас дойдем, мы сейчас ваш, даем, да, наш, это, да, Я вас не перебиваю. Да. Вот, сам в Европе кобальт как бы тоже открыли минералоги, вот выделили его из этой руды, то есть и ну и само название кобальт в принципе переводится с немецкого как гном, вот почему гном? Потому что при плавлении руды, то есть выделялся мышьяк, вот и некоторые плавильщики, то есть ну могли, то есть надышаться и чуть-чуть притравиться, то есть ну как бы то есть такая негативная немножко энергия Я шла не от этого, вреда, да, ну mm -hmm. вредно, да, то есть надо молоко давать. Вот. И получается, то есть назвали, в общем, вот кобальт как бы гном, то есть домовой переводится, то есть как бы, ну, почему гном? Потому что ну, гномы, в общем-то, они так в их эпосе, да, то есть как бы правильно сказать, или как, Свои. то есть они, да, немножко как бы такие не совсем добрые ребята, то есть которые стремятся обогатиться, собрать все сокровища мира подземные, то есть как бы вот трудяги, конечно, ну в принципе как бы добром они как бы не особо, то есть, ну, поэтому назвали их вот именно -то. кобальт, да, то есть как бы, ну, не знаю, почему именно, вот, э, именно синий цвет к этому причастен, может они, их рисовали в синих колпаках, там не знаю, то есть, ну, вот, ну, то дело такое, как бы уже неважно, вот, ну, в общем, назвали кобальт и вот, э, посуду начали украшать, э, то есть вот этим пигментом, то есть он очень стойкий, то есть картины тоже в живописи используется пигмент, то есть краски э, на основе кобальта вот, ну, они так и называются кобальт, в принципе. И то есть картины написанные с этими красками, то есть они довольно стойкие, то есть до 100 лет, то есть как бы говорят, что ну, как бы не будут выгорать, выцветать, то есть как бы эта краска. То есть долговечные такие, в общем-то, произведения получаются. Ну и также вот использовали в гончарном, то есть в производстве, на всевозможных фабриках была ручная роспись первоначально, то есть везде, то есть это вот можно э, сказать о голландских э, голландцы, то есть расписывали фирма а Дель, мило, Дель, да, Дель, Дель, город такой был, то есть и вот выпускали, то есть ну, завозился с Китая фарфор, а потом уже сами голландцы начали выпускать свои. Тоже изделие, сейчас осталась там буквально одна или несколько фабрик возле этого же города Дельта. и тоже выпускают вот, всевозможные, то есть вот, голландские мельницы, да, то есть вот такие сувенирные, то есть даже крутится тут она. Вот. И часто, в общем, это довольно вот именно у голландцев авторских много работ, то есть это и тарелки и вот такие вот сливочник, молочник, не знаю. Как да, и вот они ставят обычные росписи, то есть кто автор, то есть это изделие, то есть как, там не знаю, не смотрел на мельницы, но ну, на тарелках вот часто довольно такие, то есть такие надписи есть. Вот, ну все же со временем, то есть англичане вытеснили как бы голландцев с европейского рынка, так можно сказать, то есть э, они начали использовать э, тоже вот старинная, то есть такая вот английская у нас, я не знаю, как лазочка элитарин, или тарина, или столница, да, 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 может что-то в этом роде, тоже свист. такой размытый довольно рисунок, mm -hmm. вот даже ну, не видно, то есть чья фирма, но английская, то есть старинная такая вот штучка, да, то есть вот. Ну, разные виды, то есть как бы была и ручная роспись, и деколь позже появился. Вот при помощи того же деколя, как бы, то есть англичане то есть, и заполнили тоже европейский рынок, вытеснили тех же голландцев то есть, вот, с этого рынка. Вот, из-за того, что как бы более массово началась выпускаться посуда, то есть на которой изображались там, библейские мотивы всевозможные, китайская даже, то есть ну, традиционно использовалась мотивы, то есть да, эти пагоды, пагоды, их да, то есть эти джонки, это же у китайцев джонки, да, по-моему, водочки, вот. журавли там и такого прочее. Ну, куда этом, ведь журавлей? Да, вот. также ну, цветочные узоры, естественно, всегда везде у всех производителей посуды тоже, ну, вот как вот азиатская такая вот тоже фруктовница тоже китайская, скорее всего, тоже вот цветы то есть использовались. Мотивы с руинами тоже, как бы вот были такие посуда Акрополис, английская, тоже Кузнецов тоже повторял, тоже Деколь использовал. Это картина Пиранези, по-моему, да, то есть у него там э, катастрофа вот, всемирная, которая была, то есть в всемирном потопе, то есть вот эти руины, изображения тоже вот на посуде, то есть английская часто используется. Ну, тут посуда как бы у нас и, и старинная вот в данном случае, то есть и современная как бы относительно, то есть там, ну, какая-то там средина прошлого века, какая-то уже современника, как вот, допустим, вот кувшинчик английский замечательный, красивый такой, приятно в руках вот даже держать такой. Вот, вот мне такая мне вот тяжеленная, мне тяжеленная мне. сырница английская. О, вот так, знаешь, какой сыр там Должна, да, да, по мотивам, то есть старинных сырниц. показывали, у нас была крышка от сырницы старинной. Вот. Кобальт, также в сочетании использовался очень часто, ну более такие классические, э -э, ну как, ну серьезного такого плана, то есть сервизы, да, то есть изображали, то есть кобальт сочетался с белым фарфором и золотым немножко там обрамлением, кантиком, то есть небольшими узорами, нежными, там вот у нас супница еще, по-моему, есть подобная, то есть этой тарелки, да, в витрине, кто захочет, придет, посмотрит, даст. Здесь. Ну, такие вот английская тоже сахарничка тоже замечательная тоже с китайскими мотивами традиционными. Что еще можно сказать? -за ну, один вот, раз. Вот, да, замечательная тарелка тут, я извиняюсь. Да, замечательная тарелка подаренная, то есть нашим николаевским художником Анатолием Крутиковым, Вот старинная тоже. Ну, я, честно говоря, там не смотрел. То есть она английская или там, немецкая, допустим. Ну, она, она, да, она ну чудесная. Тоже вот использован кобальт, то есть как бы корона и герб вот, кого-то. То есть надо будет покопаться. Вот английское старинное блюдо тоже. То есть такой светлый, светлый тонкий да. Ну да, довольно-таки может начало 1900-х, может даже раньше. То есть раньше, -то. раньше. Вот, в витрине там есть у нас еще тоже английская посуда тоже. Кобальт цвет. Вот такой вот тоже классический турин большой, Это Кузнецов. То есть это восточная наша Европа получается. То есть начало века тоже. И Кузнецов вот такой вот, допустим, узор традиционный тоже с использованием кобальтового ну, пигмента, то есть краски этой кузнецовская вот тарелка и соус такой, такой, такой замечательный, как всегда с поддоном. Вот. И рисунок вот этот, кстати, он до сих пор его использует немецкая промышленность, а Да, фирма Бельгерой Бог, тоже немцы использовали, И начало прошлого, вернее, ну, 1900-е года, то есть как бы вот этот популярный узор. Одни называют сухостой, другие еще как-то, то есть там, видел, там это называли, то есть, поэтому ну, не могу утвердительно сказать, как точно этот узор называется. И вот подобная английская тарелка, тоже похожий довольно-таки узор иногда вот я же, использовалась посуда украшалась полностью как бы вот как старинная такая вот тарелочка тоже то есть ну, без клейма тоже ну старинная то есть видно по ней что она старинная да. что она пожила да, да, то есть вот она полностью кобальтом там украшена то есть вот. в, ну, в принципе как бы наверное в общем-то вот это то что мы хотели сказать то есть Ази, азиаты там, допустим, вот, ты шарик такой красивый. Шарик. Не знаю, предназначение для чего эти шары, то есть как бы, ну декоративный скорее всего характерный. Ну, ты не попросаешься, да. потому что его ну, конечно. Да, то есть, ну, я видел просто тоже люди собирают, коллекционируют именно вот, шары, то есть вот разрисованные вот, такие вот фарфоровые вот, замечательные тоже. Вот у нас много еще в витрине, там вот вазы есть, тарелки тоже всевозможные. Не Слушайте, а может быть это яблочко, катись яблочко на девочке? Вполне возможный такой вариант. В принципе, наверное, то, что хотелось сказать. Есть вот кузнецовская посуда, Насгарнер тоже использовал кобальтовые все эти пигменты для изготовления этой посуды, украшения, декорирования. Она продолжает, в принципе, как бы и по сей день выпускаться да то есть как бы пользуется популярностью Ну, как современная английская посуда то есть она до сих пор как бы популярна то есть ну потому что это очень красиво поэтому это не может быть не популярным красота всегда популярна друзья Неймовірно прекрасні, чудові речі зберігаються завдяки старанням Дмитра Валентиновича Єльомінка в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещаїна. І вам залишається лише прийти і на власні очі подивитися. А ми дуже коротко розказали вам про це і чекаємо на вас саме в музеї.